Добрый вечер. Это прямой эфир, канал Якутия-24, программа «Итоги дня». В студии Влад Давыдов и Юлия Великодная. Смотрите в программе. Сроки сдвинуты. Теплое начало зимы замедлило работы по открытию переправы Хатасы-Павловск. Каковы прогнозы? Местные кадры в промышленность. Сколько якутян трудоустроили в компании и предприятия по этой программе? Цифры и факты с начала года. Кто виноват и что делать? Жильцы домов в микрорайоне Северный города Ленска снова столкнулись с проблемой откачки канализации. Какие варианты решения остаются у ленчан? Подарок для спасения жизни. Чульманской городской больнице передали новый реанимобиль. Помощь оказала угольная компания «Колмар». Квесты, тренинги и тесты. В Алданском центре семейного устройства идет месячник психологического здоровья. Какие рассматривают темы и вопросы? Джулур Масс-рестлинг. В Якутске начались съемки фильма о якутском национальном виде спорта. Какой подобрали актерский состав и что известно о сюжете фильма? Субсидированные пассажирские авиаперевозки будут доступны круглогодично. Такое постановление подписал премьер-министр страны Дмитрий Медведев. Кроме того, предусматривается расширение перечня с 73 до 152 маршрутов и включение многодетных семей в льготную категорию граждан. Ранее субсидировались перевозки, выполняемые только в период с 1 марта по 1 декабря. На севере Якутии начали открывать автозимники. Уже запустили движение до 20 тонн на участке Верхоянск-Иван-Сире. По информации Минтранса региона, автозимник Батагай-Верхоянск-Сакырыр планируют открыть в начале следующей недели. Сегодня на ледовых переправах рек Бытантай и Яна проводятся работы по заморозке льда. Срок открытия участка Батагай-Тополины на 20 тонн 30 декабря. Автозимник по маршруту Усть-Куйга-Нижнеянск на 20 тонн планируется открыть 15 января. Срок открытия движения на сухопутном автозимнике Батыгай-Сайды на 20 тонн 15 декабря. Помимо этого стало известно, что в Янскую группу районов по автозимникам завезут 116 тысяч тонн грузов. Это плановый объем. А по направлению ВВ на Бытантайский район планируют завезти около 12 тысяч тонн. Из них 5,5 тысяч тонн – это нефть, 4 тысячи тонн газоконденсата, 1500 тонн нефтепродуктов. Кроме того, в Верхоянский улус завезут 74 тысячи тонн грузов, а в Устьянский район – 30 тысяч. Тем временем теплый ноябрь может нарушить сроки подготовки региональной переправы Хатасы-Павловск через реку Лену. По опыту прошлых лет зимник планировали открыть в 20-х числах ноября, но из-за теплой погоды сроки сдвинуты. Как сейчас идут работы по обустройству переправы, каковы предварительные сроки открытия и какие дают прогнозы по остальным переправам регионального значения, репортаж Юрия Осипова. По опыту прошлых лет переправу Хатасы-Павловск планировали открыть в 20-х числах ноября. Погода внесла свои коррективы. Из-за непривычно теплой погоды на переправе поднялась вода и подтопила отсыпанные участки. Только сейчас погода позволила продолжить работы по наведению переправы. Если сравнить с прошлым годом, мы в прошлом году уже 2 ноября закончили работу по очистке торосов. 2 ноября уже закончили. В этом году мы приступили 14 ноября. На 12 дней позже, потому что ледостав поздний был. На данный момент закончены подходы к переправе и идет процесс обустройства. Рабочие вручную пробивают торосы. На переправе планируется организовать 4 полосы для движения, 2 основные и 2 резервные. Общая длина переправы составляет более 20 километров. Вчера мы тут ходили по всем полосам. У нас на 3-й полосе вода плескалась. Лед пока местами тонкий. Сейчас основная наша работа ведется на парватере. Все 4 полосы мы трассировку сделали.
Сроки открытия переправы полностью зависят от погодных условий, ведь для проведения работ требуется температура не выше минус 30 градусов. Если в ближайшее время наращивание льда не произойдет естественным путем, то здесь начнут работы по намораживанию. А сейчас на реке Лена, то там, то здесь можно увидеть пар, который поднимается над рекой. Это участки, где все еще лежит открытая вода. Толщина льда составляет от 8 до 18 сантиметров, когда как для безопасного движения требуется более 30. Открытие остальных переправ через реку Лену на участке Кангалас-Сотинцы, через Алдан на участке Усть-Мая-Эльдикан и на реке Вилюй на участке Вилюйск-Жиганск запланированы на конец декабря, когда лед на этих участках станет достаточно плотным. Одну переправу через реку Амга планируют открыть уже в понедельник. Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Якутск. К другим новостям глава республики Айсен Николаев определил приоритеты социально-экономического развития региона до 2024 года. В этом документе десятки разных пунктов. Один из них – развитие цифровой экономики в Якутии. Подробности у нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. Внедрение цифровой экономики позволит решить ряд проблем в республике, в особенности связанные с труднодоступностью и отдаленностью важных логистических узлов республики. Об этом глава Якутии Айсен Николаев говорил еще в августе этого года. Безусловно, цифровизация экономики – это то, что позволит Якутии ликвидировать, знаете, те природные особенности, которые у нас существуют. При цифровизации можем достичь колоссального эффекта в социальных услугах. Это в области образования, в области здравоохранения, когда мы можем достичь того, что в наших школах, например, удаленно будут преподавать лучшие профессора и нашей страны, и всего мира. То же касается и медицинских услуг. Сегодня задача по развитию несырьевого сектора экономики и управления территориями опережающего развития возложены на Корпорацию развития Республики Саха-Якутия. Специалисты корпорации считают, что надо развивать IT-сферу в регионе, и уже надо это делать сейчас, чтобы через 10-15 лет быть конкурентоспособными. В целом рынок меняется, современный рынок туда меняется, поэтому именно сейчас важно заложить фундамент того, как республика будет даже не через 5, не через 10, а может даже через 50 лет развиваться. Поэтому Айсен Сергеевич принято решение сделать ставку на информационные технологии. Сегодня в регионе уже имеется своя определенная база. Те IT-компании, которые на сегодня успешно работают в регионе, уже смело начали выходить за пределы не только республики, но и страны. К примеру, якутская компания Синет, которая буквально на днях сообщила о том, что проект InDriver, первый из отечественных сервисов пассажирских перевозок, вышла на африканский континент. Танзания для нас стала сейчас 10-й страной. Помимо России сервис успешно работает в таких странах, как Казахстан, Узбекистан, страны Южной и Центральной Америки, это Мексика, Колумбия, Чили, Перу, Гватемала, Сальвадор и Эквадор. Всего сервисом сейчас пользуется около 14 миллионов человек. И на самом деле это очень вдохновляет, потому что приложение, которое было создано здесь, сейчас позволяет людям в разных частях света совершать выгодные поездки. Также одна из якутских IT-компаний «Майтон» активно выпускает свои продукты на зарубежный рынок. Как отмечают специалисты, которые работают в этой сфере уже давно, развивать это направление нужно и необходимо. И отрадно, что глава региона делает большой акцент именно на цифровизацию Якутии. Наш опыт показывает то, что мы можем производить очень достойные, конкурентоспособные продукты, которые могут конкурировать на одном уровне с крупнейшими какими-то там программами, бизнесом. Специалисты IT-отрасли отмечают, что надо делать акцент на кадры и на человеческий потенциал. Именно на них сегодня во всем мире строится IT-бизнес. Дмитрий Тымыров, Джулстан Иннокентьев, Якутск. Местные кадры в промышленность. Этот проект считают приоритетной среди задач правительства республики. В какие компании и предприятия трудоустроили якутян по этой программе и, главное, на каких условиях работы? В материале нашего корреспондента Анастасии Кобызевой все цифры и факты по работе проекта с начала этого года.
3000 якутян. Столько в этом году планировали трудоустроить по проекту «Местные кадры в промышленность». Участвуют 20 крупных промышленных предприятий. План удалось перевыполнить за 9 месяцев. На данный момент трудоустроено 3755 человек, 1535 молодых специалистов, 1517 работают вахтовым методом, 910 человек – жители сельской местности. На обучение направлены 728 безработных граждан. Угледобывающая компания «Колмар», которая базируется в Нерюнгринском районе, взяла на постоянную работу 93 человека из районов республики. Еще 30 проходят стажировку на производственных объектах. Задача предприятия – трудоустроить как можно больше местных жителей. При необходимости обучить, переобучить или повысить квалификацию. У меня на участке за месяц устроилось 4 человека, молодых специалистов, ребят, которые, в принципе, довольно-таки заинтересованы в этой работе, заинтересованы в самой программе, так как здесь у нас, получается, обучение происходит, людям выделяются общежития, привлекаются работы, то есть местные специалисты приходят, это уже радостно. Никита Захаров пришел в угледобывающую промышленность месяц назад, работает машинистом конвейера. 2 недели учился, и практика здесь. Коллектив нравится, да? Все устраивает. На реализацию проекта «Местные кадры в промышленности» из бюджета Якутии выделено 103 миллиона рублей. К концу следующего года в крупные компании республики должны трудоустроить не менее 10 тысяч якутян. Анастасия Кобызева, Екатерина Павлова, Якутск, Нерюнгри. Некачественное топливо стало причиной аварии в котельной города Мирного. Накануне из-за этого ЧП без отопления остались жители микрорайона «Аэропорт». Как стало известно, в сентябре была принята крупная поставка в размере 110 тонн топлива, и в одном из резервуаров была обнаружена большая примесь воды. Сообщается, что на данный момент авария ликвидирована и производится завоз более качественной нефти. В одном из завозе, то есть это автомобильный, походу была большая примесь воды. Из-за этого нефть, так как уже все в курсе, что температура воздуха у нас была, октябрь как бы побаловал, эта масса, вода вкрапила в себя нефть, и получилась масса, которая не горит. И вследствие того, что нефть когда прогорела и пошла эта масса это не горючая. И не дает ту теплоотдачу, которая могла бы. Некачественную нефть мы отделили в резервный резервуар. Жильцы домов в микрорайоне Северный города Ленска снова столкнулись с проблемой откачки канализации. Люди жалуются, что в квартирах стоит едкий невыносимый запах. С этой проблемой, по словам жителей, на протяжении уже многих лет они обращаются в разные инстанции с просьбой решить этот вопрос, но все безрезультатно. Кто виноват и что делать, разбиралась наш корреспондент Анна Кожевникова. Наша вода. Открытые колодцы прямо в подъезде жилых домов в микрорайоне Северный издают зловонный запах. Жители показывают, все протекает. Но решить эту проблему управляющая компания не спешит. Жильцы дома 23 по улице Спасателей сами как могут закрывают люк, чтобы запах проникал меньше. Но это помогает едва. То кордон мы закрываем, то линолеум ложим, чтобы только хоть вонь не шла оттуда. Жить-то нам как-то надо. Не знаю уже как. Протечки труб из-за изношенности канализационной системы, недостаточная откачка септика приводит к таким последствиям, считают жители. Ту неделю я всю неделю боролась с своей управляющей компанией, чтобы нас производили откачку нечистот, потому что под домом стояло очень большое количество воды. Я думаю про наш дом, что нам нужны заменить трубы канализационные. И, может быть, такого не будет. Руководство общества с ограниченной ответственностью «Промэкология», в чьем ведении находится канализационное хозяйство микрорайона Северный, имеет свой взгляд на эту ситуацию. Летом у нас на Северном грунтовые воды идут в септике, да, в колодцах, в канализационной, да, то есть то, что увеличивает объем, скажем, сырья, да, вывозимого. Зимой люди проливают отопление
канализацию. В связи с чем объемы тех отходов увеличиваются, считают специалисты. Канализационные трубы, как сообщили в промэкологии, изначально были проведены неправильно. Их в таком виде передала им в обслуживание городская администрация. В мэрии же этот вопрос комментировать отказались. Что касается субсидирования, которое выделяется на откачку канализации, по словам главного инженера промэкологии, его недостаточно. Но опять же, субсидирование рассчитано, так, защищали, насколько мне память не изменяет, 3 года назад, да, за 3 года, то есть выросло и цены на топливо, да, расходы выросли, никто это не пересчитывал, да, то есть, и опять же, повторюсь, то, что увеличились объемы. Проблемы не только на улице Спасателей, но и в других домах микрорайона Северный. Жители считают, что помимо вреда для населения, канализационные стоки вредят экологии, стекая в близлежащее озеро Щучье. Летом это вечный запах, вечные ручьи льются с горы туда, там же озеро находится, все это в озеро. Конечно, обращались и в саму промэкологию писали, получали только отписки, что все в порядке, согласно там как с НИПом, СИПом всяким. А ВОЗ и ныне там. Жители собираются обращаться в Якутск, если вопрос будет не урегулирован на местном уровне. Мы будем следить за развитием событий. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Сейчас короткая пауза, 40 секунд. Оставайтесь с нами, смотрите во второй части программы «Итоги дня». Подарок для спасения жизни. Чульманской городской больнице передали новый реанимобиль. Помощь оказала угольная компания «Колмар». Квесты, тренинги и тесты. В Алданском центре семейного устройства идет месячник психологического здоровья. Какие рассматривают темы и вопросы. Оплачивать госпошлину стало удобнее. Теперь оформить документы можно, не выходя из центра «Мои документы». Посттерминалы принимают банковские карты в окнах МФЦ. Джилур Масрестлинг. В Якутске начались съемки фильма об этом якутском национальном виде спорта. Какой подобрали актерский состав и что известно о сюжете этой киноленты. В эфире телеканала «Якутия-24. Итоги дня». Мы продолжаем. Государственную пошлину и не только теперь можно оплатить через посттерминалы в окнах приема центра «Мои документы». Карты принимаются любого банка, любой платежной системы. Проект пока запущен в 35 окнах центрального офиса «Мои документы» в столице по Аммосово 18, но уже в первом квартале будущего года запуск сервиса планируется во всех стационарных окнах МФЦ, включая районные подразделения. Раньше заявители для оплаты госпошлины и платы должны были вынуждены обращаться в банки, либо оплачивать через терминалы и банкоматы банков, да, кредитных учреждений. Это занимало определенное время, то есть наши специалисты помогали им в оплате, да, тратилось наше драгоценное время обслуживания. Либо заявители уходили там за пределы центра, оплачивали госпошлину в банке и приходили, да вносили квитанцию. Сейчас же оплата будет сразу в окне, это будет занимать ровно 1 минуту. Чульманской городской больнице подарили новый реанимобиль. Помощь оказала компания «Колмар». Скорая медицинская помощь класса «Б» на базе машины УАЗ обошлась в 2 миллиона рублей. Сюжет Екатерины Павловой из Нерюнгринского района. Весной этого года администрация Чульманской городской больницы обратилась к компании «Колмар» с просьбой о приобретении спецтранспорта для нужд больницы. В ответ было принято положительное решение о закупке и безвозмездной передаче автомобиля. Поселок Старый, много пожилых людей, много людей, которые не могут позволить себе прийти в больницу. Поэтому, скорее всего, вот и было выбрано как первоочередное вот данное приобретение. Новый автомобиль скорой медицинской помощи предназначен для проведения лечебных мероприятий силами врачебной фельдшерской бригады, транспортировки и мониторинга состояния пациента на догоспитальном этапе. В его комплектацию входит все необходимое оборудование для оказания неотложной помощи даже в самых экстренных случаях. Такой автомобиль также отлично подходит для эксплуатации в условиях плохих дорог и бездорожья. Благо врачей в Чульманской больнице хватает. Мы за это время на работу в Чульманскую городскую больницу привлекли достаточно много специалистов. Но наша больница Чульманская одна по укомплектованности лучших в Нерюнгринском районе. Где-то в среднем 92-95% укомплектованность высшими врачами
и, по-моему, около 100%, значит, медсестрами и младшим техническим персоналом. Компания «Колмар» и жители поселка Чульман выразили взаимную надежду о продолжении сотрудничества и динамичном развитии вместе. В совместных планах на сегодня работы по благоустройству поселка. Екатерина Павлова, Аяла Мосов, Нерюнгри. Подведены итоги республиканской экологической акции «Природа и мы». В мероприятиях приняли участие более 200 тысяч якутян, среди которых школьники, пенсионеры, педагоги. Все они участвовали в посадке деревьев, экологических субботниках, уборках мусора и благоустройстве населенных пунктов. Прошли разнообразные акции. Это и субботники, это и выставки, прием «Зеленые пионеры», «Эколята, дошколята». Ну и в Якутии прошла общероссийская выставка «Первозданная Россия». Сегодня по итогам акции мы отметили людей, которые являются педагогами и несут вопросы экопросвещения, образования в массы. В этом году мы учредили новый знак за вклад в экологическое просвещение и образование и начали отмечать наших партнеров, педагогов, учителей, которые обучают наше подрастающее поколение основам и дают экологическое образование. В Алданском центре семейного устройства идет месячник психологического здоровья. Если детские мероприятия были направлены на психологическую разгрузку, то наставники рассматривают темы серьезные. Какие именно, расскажет Татьяна Вахнина. Квесты, акции, тренинги и тестирование. Для ребят и девчонок Алданского центра семейного устройства ноябрь 2018-го выдался насыщенным и интересным. В центре идет месячник психологического здоровья. Мнение детей и взрослых едино. Этот месяц пошел на пользу всем. В рамках месячника психологического здоровья проходят различные мероприятия, которые направлены на отклоняющееся поведение подростков. В рамках месячника психологи Центра семейного устройства провели семинар для педагогов. Жестокость в детских коллективах имеет место, и порой она переходит все мыслимые границы. Угрозы, оскорбления, физическое насилие – таковы проявления буллинга, преследования в отношении одного из членов коллектива. Изгоем может стать любой. Внешность, национальность, ябеда, любимчик учителя – это особенно проблемы, когда со здоровьем явные налицо, там шрамы, ДЦП. Каковы признаки неблагополучия в детском коллективе и что в первую очередь должен делать наставник? В ходе практического занятия, которое включал семинар, педагоги и психологи искали ответы на ряд вопросов. Отдельно был рассмотрен тип личности заводилы и агрессора. Заводила чаще всего это те дети, которые имеют завышенную самооценку и низкую успеваемость. Те, у которых родители жестокие, у которых жесткие требования. Тема семинара, прошедшего в рамках месячника психологического здоровья, была выбрана не случайно. Типичные ситуации имели место как в стенах Центра семейного устройства, так и в школах, которые посещают воспитанники. К сожалению, да, у нас был такой случай буллинга, где пострадали несколько человек. У нас и жертвами бывали, и агрессоры тоже были. Завершение месячника отнюдь не означает прекращение работы, нацеленной на укрепление психологического комфорта воспитанников и здоровой доброжелательной атмосферы в детском коллективе. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан. В Якутске стартовали съемки фильма «Джулур Масс Рестлинг». Это первая художественная картина об этом якутском национальном виде спорта. Кино будет снято в жанре спортивной драмы. Как идут съемки картины, какой подобрали актерский состав и что известно о сюжете фильма, сюжет Ольги Башук. 2-2-1. На улице минус 30, Кангаласский мыс. Работы над фильмом в самом разгаре. Первые кадры с участием известного российского актера. Владимир Епифанцев играет роль отца главного героя. По сюжету они вместе идут на охоту. Отец делится с сыном историями из жизни и рассказывает про то, как должен себя вести мужчина. Владимир это делает со свойственной ему тактичностью, мудростью, интонациями. И я думаю, что это важно будет не только для героя в нашем сюжете, в нашем фильме, но и для зрителя. Зрители многое узнают и про себя, и про Владимира, и про наших героев. Поэтому такая вот хорошая охота спокойная отца с сыном. Для Владимира не страшны якутские морозы. Именно такая погода помогает ему вжиться в роль. Я в предлагаемых обстоятельствах, поэтому мне в этой роли комфортно, в роли отца.
Сейчас какая-то пошла волна у меня отцов играть, отцов-спортсменов. Съемок немного, маленький эпизод, связанный с воспоминанием героя. Вот, поэтому, чуть-чуть побродили, пожгли костер. Сейчас побегу участвовать в экстремальной сцене. Но это секрет. Съемочная группа готовит сцену для одного из сложнейших эпизодов фильма «Джулур». По сюжету отец спасает своего тонущего сына из проруби. Эта сцена считается ключевой в данном фильме. Главного героя в детстве играет Арылхан Лебедев. Ученик 5 класса столичной школы занимается в театральной студии «Дети солнца». Это его первый опыт. Я Джулур, который занимается масс-рестлингом, который еще ребенок. Я сейчас капризный, маленький, все время устаю. Спортивные сцены будут снимать во время проведения чемпионата мира по масс-рестлингу, который пройдет в Якутске на следующей неделе. А главная цель фильма – популяризация национального вида спорта. Создатели надеются, что фильм поспособствует включению масс-рестлинга в дисциплины Олимпийских игр. Фильм – это история про мальчика, про юношу, который недавно закончил школу. Он выбирает перед собой путь, то есть он становится спортсменом, при этом он борется за свою семью. Фильм носит такой некий социальный характер. В картине примут участие ведущие артисты Якутского театра и кино. Фильм выйдет на экраны ориентировочно в марте 2020 года. Ольга Башук, Григорий Хлопков, Якутск. Телеканал «Якутия-24» следит за развитием событий. Оставайтесь на нашем канале, будьте всегда в курсе. Хороших выходных вам, не переключайтесь.